Хотите в мою сумку заглянуть? Какие вы любопытные. Первое, самое главное, это, конечно, документы. Ну, мало ли, вдруг там в КБ пригодится. Ладно, шучу. На самом деле не шучу. Спрашивают. Второе, это косметичка. Ну, потому что красиво надо быть всегда, мало ли что. Вдруг еще бывшего встречу, не дай бог, конечно. Ну и третье, это масло розмарина. Потому что с приходом весны мои волосы стали меня очень активно покидать. А это масло стимулирует рост новых и укрепление фолликулов. Но в этом процессе главная регулярность, поэтому я его никогда не забываю. А без чего вы не выходите из дома?